Кандыдат у новы склад координацыйнай рады ад спісу «Солідарнасць» Вольга Цішкевіч у 2018 годзе напісала ў КДБ данос на блогера Эдуарда Пальчыса. На гэта звярнуў увагу праект «Альянс расследавальнікаў Беларусі» падчас вывучэння базы зваротаў грамадзянаў КДБ, якую апублікавалі кіберпартызаны. Палітвязень Эдуард Пальчыс цяпер адбывае 13-гадовы тэрмін зняволення. Сутнасць звароту, накіраванага ад імя Вольгі Цішкевіч, датычыла удзелу Эдуарда Пальчыса ў ток-шоу, якім нібыта ў негатыўным ракурсе абмяркоўвалі саюзную дзяржаву і супрацу з Расійскай Федэрацыяй. Як паведаміла сама Вольга, Альянсу расследавальнікаў Беларусі, якому ўдалося звязацца з жанчынай, яна, цытата, не пісала нічога на Эдуарда Пальчыса, а яе камп'ютар быў у суседа, які я бацька. Тым не менш, у спампаванай кіберпартызанамі базе зваротаў ёсць яшчэ адзін данос, напісаны пад імем Вольгі Цішкевіч. У тым жа годзе на 5 месяцаў раней. Цішкевіч на выбарах УКР праходзіла ў спісе ад беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі «Народная грамада». Партыя ў сваім тэлеграм-канале паведаміла, што яе сяброўства прыпынілі, як зрабілі гэта раней з яшчэ адным даносчыкам Паўлам Бялюціным. Таксама кіраўніцтва партыі накіравала звароты на імя КР аб выключэнні гэтых асобаў са спісу кандыдатаў на выбарах. Даведацца, хто балатуецца, можна праз афіцыйныя медыі координацыйнай рады. Цяпер ідзе працэс агітацыі. Выбары адбудуцца з 25 до 27 траўня. Галасаваць можна будзе ў Беларусі і за яе межамі. Каманда, адказная за рыхтаванне і правядзенне выбараў, абяцае зрабіць працэс максімальна бяспечным. І ўжо цяпер з намі на сувязі Георгій Дзмітрук, лідар спісу «Солідарнасць», а таксама Роман Кісляк, спіс «Голас дыяспар адзінства па-над межамі». Спадарства, добрый вечар. Прывітанне. Добрый вечер. Спадар Георгій, і да вас першае пытанне. Як пракаментуеце гэтую сітуацыю з Вольгай Цішкевіч? Ну, мы очень рады, что наконец-то происходит самоочищение рядов, то, чем занималась БХД уже больше года. И я думаю, что этот процесс должны пройти многие политические партии и структуры. И сейчас самое лучшее время это сделать. Поэтому, в общем-то, мы благодарны тем людям, которые работают над проверкой списков. С нашей стороны мы проводим внутренние расследования. Я имею в виду, наши партнеры из Народной громады проводят свои внутренние расследования, потому что те люди, которые вы назвали, они не являются членами БХД, они являются членами Народной громады. Это первое. Второе, что всегда вокруг таких лидеров, коим являются Павел Северинец и Микола Статкевич, всегда крутились и будут крутиться люди, которые сотрудничают со спецслужбами для того, чтобы блокировать деятельность этих лидеров, национальных лидеров, для того, чтобы минимизировать успех, минимизировать политический результат наших лидеров. Поэтому это естественный процесс, ничего нового в этом нет. Я думаю, что большинство политических партий должны пройти этот обязательный процесс самоочищения. Спадар Роман, да вас пытанне датычна выбараў, уласна, ў координацыйную раду. З чым спіс «Голас дыяспар адзінства па-над межамі» ідзе на гэтыя выбары? Ну, наш спис, в общем-то, был в виде фракции в Координационной Раде, и я считаю, что мы не завершили эту реформу Координационной Рады. Мы, в общем-то, идем в этот орган и на эти выборы с тем, чтобы наконец-то возвратить белорусам право и возможность голосовать и быть избранными на подлинных периодических выборах. И в 2020 году белорусы были лишены этого, и много лет до этого. Это первый момент, то есть права человека, освобождение узников совести, политзаключенных и прекращение репрессий. И очень важный вопрос, люди в диаспорах, сотни тысяч белорусов уехало, очень много и после 2020, 2021, 2022 года, я сам лично в 2021 году уехал, и, конечно, мы должны помогать белорусам, и которые оказались за рубежом, у многих ситуация сложная, в том числе и с легализацией в других странах. Спадар Георгій, да вас таксама такое ж пытанне, з чым ідзе солідарнасць на выбары? Ну, мы прежде всего хотим разработать и утвердить политический меморандум Координационного совета. Потому что такое Координационный совет, мы до сих пор не имеем представления, за что он выступает, или если это является парламентом, то кто там кого представляет. Поэтому мы надеемся, что в этом
Координационном совете будут присутствовать политические партии как политические субъекты. И мы надеемся, что это добавит не какой-то конкретной политической значимости решениям, те, которые будут происходить. Потому что, по сути своей, если мы поговорим про прошлое, координационные советы, в общем-то, это ассоциация таких НЖО, в общем-то, решала свои проблемы, поэтому, соответственно, мы не можем говорить, что Координационный совет первого-второго скликания, что это был представительский орган, который представлял различные слои белорусского общества. Фракция «Солидарность» объединяет и левых, и правых, точно так же, как и в белорусском народе есть и левые, и правые. Поэтому мы договорились между собой, мы договорились, и мы будем выступать единым фронтом с левым и правым до того момента, пока в Беларусь не вернутся честные, прозрачные выборы под эгидой ОБСЕ. Ну вот акурат на вашем, спадар Георгий, на вашай старонцы ў Фэйсбуку праграма ёсць і ўпісана сярод пытанняў: дык навошта дадзены орган для беларусаў? Маўляў, трэба вызначыцца ў дзейнасці, ці гэта протапарламент, ці нешта іншае. Спадар Раман, на вашым профілі ў Фэйсбуку датычна праграмаў вашага спісу я нічога не знайшла. І ўсё ж такі перанакірую вось гэтае пытанне да вас: навошта дадзены орган для беларусаў? У прыватнасці вы згадвалі беларусаў замежжа, а я пытаюся для беларусаў у Беларусі, таму што для іх палітыкі ў першую чаргу маюць працаваць. Я считаю, что мы должны сделать работу над ошибками демократических сил, потому что, на мой взгляд, я участвовал в Конгрессе демократических сил в 2007, и, на мой взгляд, еще тогда надо было создать постоянно действующий такой представительный орган, чего не сделали. И политика ушла в такие, скажем так, сферы договорные, да, вот договаривались, пятерка плюс, я помню эти ситуации. И на самом деле, как оказалось, в общем-то, я не знал, какая у нас происходит политика, кто за что выступает, потому что это все было достаточно скрыто. И как раз вот можно, конечно, критиковать Координационную раду первого состава и второго состава, третий состав будет это делать, а четвертый состав будет критиковать третий. Ну, и я тоже критиковал первый состав, безусловно. Но очевидно, что идет динамика, идет вот эта реформа, и как раз Координационная рада от органа, который вроде бы внезапно возник, превращается в такой представительный орган, еще не парламент, тем не менее представительный орган, который будет представлять белорусов. Очевидно, сейчас в условиях таких репрессий сложно избираться тем, кто находится внутри страны, понимаете, да? То есть тот, кто будет выдвигаться, он подвергнется серьезнейшим преследованиям. И поэтому, конечно, вот те, кто уехал, они, по крайней мере, могут говорить. Да? Тот, кто внутри Беларуси, он говорить не может, он публично выступать не может. Вот мы хотим этим воспользоваться и, в общем-то, как раз выстраивать демократические силы, в том числе и в эту часть, которая очень-очень долго не была выстроена. Как раз широкий представительный орган, Координационная рада, должна стать таким органом. Яшчэ адзін момант агітацыйнай кампаніі варта закрануць. Павел Усаў звярнуў увагу на тое, што з 12 спісаў, зарэгістраваных на выбары ў Координацыйную раду, 2 падалі звесткі кандыдатаў на расійскай мове. Да гэтага падставе палітолог і палітык руху «Вольная Беларусь» назваў спісы «краіна для жыцця» і хопіць баяцца умоўна расійскімі партыямі. Давайте паслухаем і вернемся да размовы. Негалосна прынята, што мовай беларускай палітыкі павінна быць беларуская, асабліва сірот апазіцыі. Гэта той мінімум, які мы можам зрабіць, гуляючыся ў гульні за мяжой. Папулярызацыя беларускага свету, а не расейскага. Лічу, адзіная карысць дадзенага працэсу далучацца да беларушчыны. Раю журналістам у перыяд дэбатаў ці размоваў звяртаць на гэта ўвагу. Калі ты беларускі палітык, карыстайся беларускай мовай у сваёй палітычнай дзейнасці. Карыстайся беларускай мовай у сваёй палітычнай дзейнасці, кажа спадар Усаў. Спадарства, да вас пытанне, паколькі размову вы са мной вядзеце менавіта па-руску. Спадар Георгій, чаму? Наш язык, наша мова определяет тех людей, которые общаются с нами. Поэтому тот круг, где я общаюсь, где я проповедую, с которым я общаюсь, там люди говорят по-русски.
Поэтому я с ними разговариваю по-русски. Если мое окружение будет говорить по-белорусски, я перейду сразу же на белорусский язык. То есть белорусский язык это не является такая, знаете, священная корова, которую мы должны... Мы ее популяризируем, мы ее продвигаем, мы ее принесем белорусскому народу, мы должны вернуть ее. Но это не является какой-либо характеристикой. Главное, чтобы сердце было белорусское. Главное, чтобы Беларусь была в нашем сердце. Это самое главное. На каком языке мы любим Беларусь, это не имеет значения. Главное, чтобы мы ее любили. Это мое такое представление. Роман, ваше меркаванне на гэтую тэму. Ну, большинство в нашем списке это белорусскомовные белорусы, кандидаты и делегаты, делегатки. Они добре размовляють на белорусской мове. Я, на жаль, не. Я так сложилось в житті. Я рускомовний юрист, і більше я розмовляю на російській мові. Но в нашій програмі так само є пункт, ми лічимо, що білоруська мова і історія, і спадщина, і ввогуле білоруська ідентичність, вона повинна бути захована як у діаспори, так і в Білорусі. То, може, варто переходити все ж таки на беларускую у нашым эфіры, у прыватнасці, альбо у палітычнай дзейнасці, як заклікае Павел Усаў. І спадар Георгій, яшчэ такое пытанне. Як чалавек, які у палітыцы не першы дзень, ваше меркаванне, вы высвятляеце, чым з'яўляецца каардынацыйная рада? Ці гэта протапарламент, яны маюць вызначыцца. А што датычна ўдзелу прадстаўнікоў палітычных у гэтых выбарах, якія цяпер маюць датычнасць да офісу альбо да кабінету, напрыклад, Латушка альбо Аліна Коўшык. На ваше меркаванне, іхны ўдзел, якія мае мець наступствы? Касается Координационной рады, то я уже сказал, повторю еще раз, что до сегодняшнего момента она являлась ассоциацией негосударственных организаций. Поэтому я надеюсь, что то, что получится нам сделать, это будет уже протопарламент или что-либо похожее на диалоговую площадку, которая будет представлять белорусский народ. Я еще раз повторю, что белорусы есть и левые, и правые. К сожалению, в том сегменте, про который вы только что сказали, там присутствуют в основном представители либеральных политических организаций и негосударственных объединений. То есть, поэтому там нет политической идеологии. БХД является идеологической партией, поэтому она принесет с собой политическую идеологию, идеологию христианских демократов. Поэтому, объединившись с Народной громадой, мы являемся широкой коалицией, будем представлять как интересы левых, как и интересы правых. И безусловно, что все, что связано с Беларусью, это белорусская культура, белорусский язык и белорусские части белорусского общества, сегменты белорусского гражданского общества, для нас это является основным приоритетом того, что должно происходить в политической сфере. Спадар Роман, і на завяршэнне размовы пытанне, колькі ж беларусаў маюць прагаласаваць, на вашу думку, каб усё ж таки прызнаць, што гэтыя выбары адбыліся і што Координационная рада мае права на існаванне? Формально нет такого низшего предела. Формально нет, но даже если проголосуют 1000 и 5000, это белорусы. Их голос важен. И важно уважать этот голос, важно его учитывать. Я не хочу манипулировать цифрами. Сколько проголосует белорусов, это будет достойно, это не 5000 недостойно, а 50 достойно, или 5 миллионов. На самом деле мы в сложной ситуации находимся. Да? Часть людей в Координационной раде предлагала вообще не проводить выборы, да? То есть не проходить. На мой взгляд, мы в такой ситуации находимся сложной. Одновременно мы постоянно в ней находимся, и проводить выборы необходимо, и проводить выборы постоянно. И все больше и больше будет интереса к таким органам, не только Координационной Рады, но и к другим органам демократических сил. Я не считаю это представителем общественных организаций. Это как раз все, кто пошли в Координационную Раду, они все стали политиками. Поэтому чем больше будет проводиться таких действий, выборов, тем больше будут людей приходить на выборы и голосовать. Дзякую за гэтую размову. Георгій Дмітрук, лідар спісу «Салідарнасць», і Роман Кісляк са спісу «Голас дыяспар. Адзінства па-над межамі».